Так, ну что, это значит у нас моя старая каска Кэмпер SR, по-моему, 2018 года. И после пескоструя у меня сломался храповик. А если точнее, то отлетела вот эта вот крутилка, вот, которая вот эта. Потому что туда вовнутрь забивался песок, все канавки, все пазы постачивала. И, в общем, она у меня в один прекрасный момент просто отвалилась. Я ее как бы пару раз терял, пару раз ставил, потом крепил изолентой, уже без крутилки, чисто подкручивал вот эту вот байду пальцами и заворачивал все синей изолентой, либо черной изолентой. Вот. Что я могу сказать? Спасибо Camp Russia, то, что они отдали вот такую вот подвесную систему, вроде как бракованную, потому что здесь стропы кривокоса нашиты, с целым храповиком, совершенно бесплатно, если мне память не изменяет. Вот, потому что забирал ее Гурьян, Никопол, Леха Гордеев, потому что у него на каске сломалась защелка. Вот он одну снял, прислал мне вот это барахло с храповиком. Ну, в общем, я тут разобрал кое-как. Вот, благо все разбирается. И вроде все стало без происшествий. Все крутится, все вращается, все регулируется. И самое главное, вот эта херня держится. Вот. Как бы круто, круто. А так, по-моему, если у них заказывать этот храповик, только отдельно храповик 800 рублей стоит без подвесной системы. С подвесной системой что-то в районе 1000-1500, если память не, опять же, не изменяет. Такие вот пироги. Вот, сервис работает. Вообще полный фарш.